над пожарным щитом говорю. Дорогая река, расскажи мне о том, как проходят таможню века. Что у них в чемоданах? Какие у них паспорта? В голубых Амстердамах? Чем пахнет у них изо рта? Мы озябшие дети, наследники птичьих кровей, в проспиртованной лете ворованных режем коней. Нам клопы о циклопах поют государственный гимн. Нам в писательских жопах привозят в Москву героин. Я поймаю тебя в проходящей толпе облаков, на живца октября, на блесну из бессмертных стихов. Прямо из женского рода хватило бы наверняка мне в чернильнице йода в Царицына Березняка. Пусть охрипший трамвайчик на винт намотает судьбу, пусть бутылочный мальчик сыграет про ящик в трубу. Победили ни зло, ни добро, ни любовь, ни стихи. Просто время пришло, и Господь отпускает грехи. Чтоб и далее плыть на особенный свет вдалеке, в одиночестве стыть, но теперь налегке, налегке, ускользая в зарю, до зарезу не зная, о чем я тебе говорю. Почему укрываю плащом?